9 сентября, 14:00. Достал уже этот кот со своими интервью. Больше всего раздражает, что приходится говорить в его хвост, так как на микрофон, по его словам, он еще не накопил. 16:40. Первым пришел грустный заяц. Говорил, что дубы-колдуны отобрали всю трын-траву. Теперь меряются желудями и ржут на весь лес. Налили ему валерьянки. 17:05. Чуковский ходит по дому и делает со всеми селфи на свой новый айболит. Нашел чем хвастаться. Спрашивает, как добавить слона в черный список. 17:40. Тургенев пришел с каким-то Герасимом. Тот просит показать Халка, где у нас ванная. Халк в ответ промычал, что у нас нет ванны, и стал подмигивать мне третьим глазом. А, это не третий глаз, это он испугался просто. 18:25. Дед спрашивает, кому поехали хахаль с хозяйкой. Когда вслух сказал, что к Балмагамбету Алдабергенову неожиданно пошел дождь. Вот, а кот говорит, что без бубна не получится. 19:10. Антон продал зайцу флакон дихлофоса за 2 коробка хлебных крошек. Не знал, что у него с голубями единая валюта. Заяц теперь сидит в уголке и тихо смеется над словом «навзничь». Надо отобрать у него словарь, пока он до пердемонокля не дошел. 19:50. Поп пришел с бутылкой вина. Сказал, что лучше гор может быть только как гор, и выдал все в одну каску, по привычке предав меня анафеме. 20:36. Заяц заметно повеселел и рассказывает Чуковскому про каких-то лис, которые подожгли море, и крокодила, который съел солнце. Тот делает вид, что ему неинтересно, но я-то вижу, что запоминает. Интересно, где ему может пригодиться эта информация? 21:00. Смотрел, как дед строит немцев, и неожиданно понял разницу между жизнью и армией. В армии ты сначала дух, а потом дед, а в жизни наоборот. 21:30. Немцы под чутким руководством деда спели «Течет река Волга», но залажали во втором куплете. А я всегда говорил, что если немцы долго готовятся к выступлению, то потом, как правило, лажают на Волге. 22:55. Халк смотрел на Луну и сказал, что она похожа на Кузьмича. Наверное, он не пришел, потому что тоже не смог набрать вторую космическую скорость и преодолеть притяжение Зинаиды Захаровны. Да, Леша рассказывал, что деревья в лесу теперь отращивают мох со стороны домика Кузьмича. 23:40. Вассерман раздает флаеры на автопате в Астрале. Нельзя по-русски сказать. Билеты на опохмел. 00:30. Поп вместо праздничного салюта предложил зажечь костер Инквизиции. Жанна д'Арк сразу вспомнила, что забыла дома выключить революцию, и убежала, не попрощавшись. Халк задумчиво произнес, и все-таки она круглая. Но, увидев взгляд попа, сразу пояснил, что просто вспомнил Зинеддина. 00:50. Кот жалуется всем, что я совсем уже одомовел и никуда не хочу ходить. Вот зараза, я же не рассказываю, что он совсем окотел и ходит куда угодно, только не в лоток. 1:40. Халк предложил покурить кальян, но поп сказал, что кальян – это ересь басурманская. Сидим, курим кадила. 2:30.
Кот предложил позвать Зинедина. От этой шутки выпали все, даже снег. Но потом понял, что не вовремя, извинился и растаял. 3:00. Предложил всем посмотреть видео со свадьбы Кузьмича. В доме моментально стало пусто. Лучший способ выпроводить гостей – предложить посмотреть чью-то свадьбу. Ну вот и хорошо, спать пора. 11 сентября. Спорили с Халком о теории вероятности. Сошлись на том, что вряд ли. Хотя может быть, но не факт. 12 сентября. Приходили воры. Предложил чаю. Отказались. Но по моей просьбе почистили лоток кота, пропылесосили ковер и удобрили хозяйкины грядки. Хотя последнего я делать не просил. Как-то само собой вывалилось. 13 сентября. Приходила Зинаида Захаровна покормить кота и Халка, а заодно полить цветы. Герань, увидев ее, стала выдавливать из себя шипы, маскируясь под кактус. Спокойно к ее приходу отнесся только папоротник, видимо, приняв ее за дружественный баобаб. 14 сентября. Ночью по просьбе папа бродил по улице и заглядывал соседям в окна. Вот такой вот агрессивный маркетинг. 15 сентября. Леший прислал сообщение. Перешли это СМС 3 друзьям, и ты найдешь свою любовь. Сидим втроем, смотрим друг на друга. Не, нафиг, не буду отправлять, от греха подальше. 16 сентября. Приходил поп. Говорит, что на вечеринке потерял здесь крест. Кот предложил ему сходить на кладбище и выбрать себе любой. Поп ответил, что ножницы он еще не терял. В общем, кот теперь ищет старательнее всех. 17 сентября. Смотрел, как падают листья, и думал о чем-то вечном. И как будто не листья это вовсе, а что-то такое необычайно красивое. Достал уже этот кот. Постоянно подглядывает через плечо, что я пишу. Пришлось написать эту фигню. 18 сентября. Ну, наконец-то приехали. На холодильнике появился новый магнит. Если совместить остальные два, то получится Хургада, Геленджик, Кызылорда. Эдакая обратная эволюция городов. 19 сентября. Сидел на кухне и смотрел, как убегает молоко. Это значит, что Зинаида Захаровна на полпути к нам, потому что за молоком попытался сбежать и хлеб. 20 сентября. Антон спрашивал, где можно оформить регистрацию. Сказал ему, что нигде. Знаю я их. Сначала регистрация, потом ко мне родственники на пару дней приехали. А потом просыпаешься, а дом уже цыганам сдали. 21 сентября. Ночью в дом залетела летучая мышь. Халк проснулся и вспомнил, что забыл в Астрале книгу по квантовой механике. А кот, посмотрев на ее морду, моментально научился закрывать кладовку на шпингалет с обратной стороны. Где-то далеко Куклачев в который раз решил закончить карьеру. 22 сентября. Сегодня свершилось чудо. Халк наконец-то познал дзен и воспарил над бренной землей. Хорошо, что на вытяжке есть решетки, иначе он покинул бы наш мир не через медитацию, а через вентиляцию. Теперь висит над борщом и портит свою карму такой нецензурщиной, что борщ краснеет без томатной пасты. 23 сентября.
Сказал коту, что раз есть летучие мыши, я так и быть смогу ненадолго превратить его в летучего кота. Для этого нужно съесть волшебную котлету со стола. Пролетая надо мной, он посмотрел на меня так, что я почувствовал себя гнездом кукушки. С чего бы это? 24 сентября. Хозяйка увидела Антона и теперь ползает по кухне с мелом в руке. Антон сидит под холодильником, ржет и кричит: «Позовите Вия!» 26 сентября. Голуби доставили сообщение о том, что моя карта заблокирована. Сказал им, что пользуюсь глобусом. 27 сентября. Случайно уронил настенные часы на голову хахаля. Кто говорил, что время лечит? Время калечит. Но не сильно. Так, шишка будет, и все. 29 сентября. Приходил поп, рассказывал о новой акции. Изгони 2 бесов по цене одного. Кот предложил добавить: постоянным клиентам отпевание в подарок. 3 октября. Читали с котом «Золотую рыбку». Говорит, что это похоже на звонок в скорую. То сеть не ловит, то корыто сломается. 6 октября. Поп с хахалем решили пожарить во дворе шашлык. Халк сказал, что пока посидит в кладовке, так как встречи попа, собаки и мяса, как правило, заканчиваются печально. 9 октября. Уронил на хахаля медный таз с антресолей. Но тут обойдусь без комментариев. Символичность зашкаливает. 11 октября. Хозяйка сушила волосы феном и случайно выдула душу из проходящего мимо Халка. Дядя Толя сработал оперативно. Заодно посадил ее на клей-момент. Заяц говорит, что у него тоже скоро душа отлепится. Предложили пришпандюрить ее степлером. Обиделся. 12 октября. Смотрели по телевизору концерт Бабкиной. Ощутил непреодолимое желание обнять березку, запустить хоровод и сыграть главную роль в сериале «Бригада». С чего бы это? 13 октября. Кот почему-то стал называть меня Домове. Что за дурость? Я же не называю его Коте, хотя, по-моему, звучит. А Халк теперь собака у Мирака. 14 октября. Смотрели фильм «Звонок». Вечером хозяйка спросила у хахаля, сколько осталось до зарплаты. Я сказал, что осталось 7 дней. Ну и зачем сразу в обморок падать? Что мы, неделю на картошке не продержимся, что ли? 15 октября. Прилетели голуби, нагадили на подоконник и улетели. Понятно, спам. 16 октября. Весь день спорили, с чего начинается утро. Халк говорит, что с кофе, а я что с чая. Пришел кот и сказал, что утро начинается с У. Халк начал спорить, говорить, что любая система координат начинается с Х, а не с Y. В общем, сидели у Вассермана, отмечали с ним новый карман. 17 октября. Хахаль вычитал где-то, что по народным приметам сегодня в лес лучше не ходить, потому что леший бесится. Откуда он знает приметы? Зато теперь стало понятно, что означает сообщение от лешего. Сегодня никого не было, аж бесит. 18 октября. Случайно навернулся в подвал. Кот сначала ржал, а потом сидел у люка и орал. А теперь лохматый. Я сказал лохматый.
Да уж, мозг кота изменить нельзя. 20 октября. Холодно. Кот сидит на батарее. Когда Халк хотел тоже погреться, кот дал ему пинка и сказал, что у нас индивидуальное отопление. Ты не ты, когда холоден. 21 октября. Приходила Зинаида Захаровна. Сидел с ней рядом и не заметил, как пролетело 3 часа. Халк говорит, что согласно теории Эйнштейна, рядом с объектами с высокой гравитацией время может искривляться. Ну, не знаю, пока заметил, что искривились только ножки стула. 22 октября. Приходил дед. Говорит, что немцы боятся русской зимы. Честно говоря, я больше опасаюсь монгольской осени, потому что неизвестность всегда пугает. 25 октября. Леший прислал сообщение, что Зинедин подавилась голубцом. Видел в окно, как на лес упал с неба луч света. Заиграла музыка, а потом чей-то задумчивый голос сверху сказал: «Нет, ребята, не поднимем». Думаю, все обошлось. 29 октября. Прилетели голуби. Сказали, что мой батон меньше 0. Занял у Антона крошек. Пополнил через Коммунал. Надо будет посмотреть новые тарифы. 30 октября. Халк спорил с котом об устройстве Вселенной. Бесполезно. Он все равно думает, что мир стоит на 3 котах. 31 октября. Хэллоуин не отмечаем принципиально. Тыквенная голова говорит, что тут попахивает национализмом. После того, как она заговорила, стала попахивать и еще хуже. В основном от хахаля. 1 ноября. Пока хозяйка спала, смотрели фильм «Дон Корлеоне» без звука, чтобы ее не разбудить. Пришел Шолохов, сказал, что это какой-то тихий Дон. Посидел, подумал и стал что-то писать. 2 ноября. Сегодня Леший прислал сообщение, что вес Зидана преодолел психологически важную отметку. Аналитик Халк предположил и дальнейший его рост, если она не прекратит скупать на рынке банки тушенки. Кот с перепугу вложил все свои активы в лоток, а я интуитивно подтянул пояс. Что вообще происходит? 3 ноября. Осень, слякоть, настроения нет. Кот учится спать на ходу. Я пишу дневник. Халк плетет фенечки из своего ДНК. Скукотища. 4 ноября. Приходил Заяц. Рассказывал, что Зидан теперь села на диету из березового сока. Говорит, что несмотря на ноябрь, она уже выпила небольшую рощицу. А березы отправили берестяную грамоту Кузьмичу с просьбой о помощи. Кот сказал, что лучше Безрукову написать. Есенин против. 5 ноября. День разведки кот отметил минированием дома. Хозяйка лупила его молча, ведь в этом деле главная скрытность. 6 ноября. Смотрели с котом телевизор. Тот лежит и возмущается тем, куда катится мир, и что все в нем перевернулось с ног на голову. Перевернул его на живот, замолчал и уснул. 8 ноября. Хотел отправить сообщение Лешему, но голуби сказали, что какой-то север временно недоступен. Кот убежал в слезах. Говорит, что если север недоступен, то мамонтенок так и не найдет свою маму.
9 ноября. Хахаль ни с того ни с сего решил отремонтировать текущий кран. Халк говорит, что слышал утром, как на горе кто-то свистел. Что-то мне подсказывает, что эти события как-то связаны. 10 ноября. Сказал Хахалю: «Доброе утро. Прекрасный день, не правда ли?» Тот стал так быстро креститься, что немного приподнялся над землей. Мой дед рассказывал, что именно так изобрели вертолет. Домовой двигатель прогресса. 11 ноября. Халк зачем-то полез в подвал и застрял в паутине. Кот сидит наверху, ржет и говорит, что сейчас придет Человек-паук и сожрет его. А спасти его может только Человек-комарик. Не знаю я таких. Пришел Вассерман и спас Халка. Дядя Толя, человек и пароход. 12 ноября. Приходил поп. Жаловался, что из-за кризиса сократили рекламный бюджет. Предлагает поработать бартером. Я ему клиентов, а он мне все прощения. Согласился, но не покидает чувство, что меня где-то снова надурили. 13 ноября. Халк сказал, что все мы частицы в огромной вселенной. Кот говорит, что нифига подобного, потому что кот существительное, а домовой вообще прилагательное. Приложил ему по заднице. Теперь лежит под кроватью, подлежащая, блин. 14 ноября. Спорил с Халком о двойственности природы света. Сошлись на том, что тут и спорить не о чем. Он или вкл, или выкл. 15 ноября. Устроили с Халком литературный вечер. Читали в кладовке книгу «50 оттенков серого». Кот сказал, что если мы будем мешать ему спать, он раскрасит всю кладовку в один оттенок – коричневого. 16 ноября. Кот весь день ничего не делал. Лежал на подоконнике и жаловался, что у него растет зуб мудрости. Какой зуб? Ну, максимум прыщик ума вскочит. Интересно, что же тогда во рту у Вассермана? Челюсти истины. 17 ноября. Хозяйка зачем-то обвешала весь дом чесноком и забрызгала святой водой. Теперь НТВ плохо показывает. Зато Спас ТВ внезапно стал вещать Full HD. 20 ноября. Хозяйка весь день нянчилась с котом, а тот и рад стараться. Ну а что, у нас убогеньких всегда жалели. Ну или в Думу избирали. 21 ноября. Хахаль решил провести в дом электрический звонок. Я всегда знал, что он криворукий. Теперь почтовый ящик коротит и бьется током. Вот так у нас появилась электронная почта. Когда кота ударило током, он так и сказал: «Хахаль, собака, в ботинке нас.ру». 22 ноября. Приходил поп, интересовался нашими стульями. Кот сказал, что он украл нашу колбасу. Почему-то пришла в голову мысль, что лед тронулся. С чего бы это? Ноябрь на дворе. 24 ноября. Хозяйка весь день искала свою заколку. Потом встала посреди комнаты и сказала: «Домовой, домовой, поиграй и верни». Сижу, играю. На баяне западает одна клавиша, а у хозяйки левый глаз. 25 ноября. Приходил заяц, угощал оскорбинками. Ну, наконец-то он завязал. Посидели, поговорили, слетали на Плутон, попили Енисей, сыграли в человечество. Молодец, что завязал.
Нормальный же парень. 26 ноября. Хахаль отнес на чердак тарелку Зинаиды Захаровны. Внезапно телевизор стал ловить аргентинские каналы и переговоры космонавтов. 27 ноября. Кот застрял головой в алюминиевой кружке и наступил на Антона, когда тот тащил под холодильник крошки. В общем, можно спать спокойно. Робокот на страже порядка. 29 ноября. Кот рассказывал, как он один раз уснул во сне. Халк заметил, что это фигня, так как он однажды умер после смерти. Как скучно я живу. 30 ноября. У Халка сегодня открылся третий глаз, и из него полезла негативная карма. А, это не глаз? Ну да, с чего бы карме так вонять? 1 декабря. Ну, наконец-то зима пришла. Соседские дети слепили смешного снеговика из глины. 2 декабря. Кот решил заняться самообразованием. Теперь постоянно сидит на ноутбуке Хахаля с умным видом. Умный вид говорит, что никакого отношения к коту не имеет. 4 декабря. Странная зима. Раньше такого не было. Дед рассказывал, что даже немцы, увидев, что расцветают яблони и груши и плывут туманы над рекой, выполнили двухмесячный план по траншеям. 6 декабря. Халк сегодня бегал по дому с котом. Когда он неожиданно остановился, душа по инерции побежала дальше и упала в подвал. Что-то клей не держит. Нужно изолентой примотать, чтоб наверняка. Наверняка, но главное, чтобы не намертво. 7 декабря. Сегодня одна из икон голосом папа сказала: «Привет, как дела?» Ну, наконец-то он скайп установил. 8 декабря. Надо выспаться. Завтра к дяде Толе на день рождения пойдем. Из астрала пахнет математикой. Наверное, Вассерман печет свой любимый дифференциальный пирог. 9 декабря. 9:00. Вот и наступил день рождения Вассермана. Долго думали, что ему подарить. Человеку, который, по слухам, придумал сам себя. Кот предлагал освежитель воздуха с распечатанной на нем Википедией. Халк – коробочку молекул. Решили, что все это у него есть, и подарим брелок для Вселенной. 9:40. Я вышел в астрал довольно быстро, с помощью Халка и корпускулярно-волновой теории. Коту для выхода хватило корня из 9. Халк вышел по старинке, отравившись колбасой. 10:00. Говорят, что алкоголь убивает клетки мозга. Увидев клетки мозга Вассермана, кот сказал, что им позавидовали бы даже братья Запашные, потому что в каждой из них поместится по паре тигров. Потом подумал и предложил расчертить их под морской бой. 12:05. Дядя Толя похвастался очередным пришитым карманом, а потом, к нашему удивлению, вытащил из него янтарную комнату. Ничего себе! Кто бы мог подумать? Не верю своим глазам. Вассерман умеет шить. 13:50. Оказывается, у Вассермана есть телевизор. Только он работает в 2 режимах – вожди и тоталитарном. Включил 2, ничего не изменилось, кроме белорусских субтитров. Почему-то захотелось выкурить трубку и пожарить картошки. 15:10. Кот по привычке решил погонять по астралу.
но тут же попал в пространственно-временную ловушку. Теперь просит меня посмотреть, на месте ли его шарундулы. Но, судя по всему, мозг не задет. 16:10. Сидели за столом. Неожиданно в комнату вошла Псаки. Поздоровалась и вышла. Вассерман говорит, что у нее в соседнем здании офис. 17:05. Нашел на тумбочке игральные карты дяди Толи. От нечего делать разложил пасьянс. По телевизору тут же передали, что в Нигерии произошел государственный переворот. Положу-ка я их лучше на место. 18:10. Обнаружил у Вассермана проводной телефон. Халк попросил убрать его подальше, потому что когда он выпивает, то может сорваться и позвонить своей бывшей жизни. 18:40. Пришел друг дяди Толи, представился Борей и стал нести какую-то бурду. Еще и подарил всем по журналу с модной одеждой. Интересно, кто это был? 19:20. Кот ищет лоток. Вассерман предложил ему воспользоваться раскладной черной дырой. Тот ответил, что уже перехотел. Теперь сидит с невозмутимым видом и пытается что-то незаметно затолкнуть под диван. 20:20. Халк решил произнести тост, но на словах за моего спасителя дядю Толю кто-то наверху интеллигентно закашлял. 22:30. Собрались домой. Пока мы обувались, Вассерман включил в прихожей северное сияние. 23:00. Кот говорит, что больше в астрал не пойдет, потому что его IQ увеличилось до 130 граммов, а он, наоборот, хочет похудеть. Пойду проверю, закрыл ли я дверь на интеграл. Тьфу ты, на крючок. 11 декабря. Кот решил заняться художественной лепкой. Показывал нам свои работы. Единогласно признали это талантом. Не прошло и часа, как он отхватил от хозяйки. Видимо, он слишком буквально воспринял слова Халка о том, что не нужно закапывать талант в землю. Теперь сидит и страдает в кладовке. Ну да, художника легко обидеть. 13 декабря. Приходила Зинаида Захаровна. Принесла маринованных помидоров. Сам видел, как помидоры плакали и поздравляли друг друга с освобождением. Теперь понятно, почему они такие соленые. 14 декабря. Хахаль с хозяйкой лепили во дворе снежную бабу. Халк говорит, что получилось весьма полигамненько. Кот злится, что не понимает половину фраз Халка и говорит, что получилось просто гамненько. 16 декабря. Кот нашел в фотоальбоме хозяйки свою фотку, попросил лайкнуть. Лайкнул Халк. Хозяйка подумала, что он снова подавился, и стала трясти его за задние лапы. Единогласно признали, что соцсети зло. 17 декабря. Приходил поп, предложил Антону принять его веру. Антон заявил, что нафиг нужно, и вообще религия – опиум для народа. После этого сразу появился Заяц и сказал, что если это так, то он готов принять любую религию, а лучше две. Вот уж продажная душонка. 19 декабря. Спорили с Халком о материальности сущего. В это время Хахаль поскользнулся в туалете и, судя по мату, сильно чем-то ударился. Ну и зачем теперь спорить? Все и так очевидно. 20 декабря.
Приходили колядовать веселые дети, уходили грустные седые старички. Ой, ну все, пусть хозяйка сама двери открывает. 22 декабря. Сегодня пришла Зинаидин и сказала: пусть я света белого больше не увижу, но после Нового года точно сяду на диету. Конечно, может быть, это просто совпадение, но сегодня была самая длинная ночь в году. 23 декабря. Кузьмич принес нам ель. Ура! Кот говорит, что если бы Кузьмич нес ее с Зинаидином, то он принес бы нам не ель, а съель. А если бы он принес сосну, то воображение кота лопнуло бы от перенапряжения. 25 декабря. Сидели, скучали. От нечего делать решили песенку спеть. В лесу родилась елочка. На словах «Спи, елочка, бай-бай» кот повалил ее на пол, аргументируя это тем, что спать стоя неудобно. Судя по всему, после хозяйкиного тапка он теперь и в лоток будет стоя ходить. 26 декабря. Приходил Леший, рассказывал, как вчера Зинаида Захаровна неожиданно вышла из дома, когда мимо дед гнал немцев на работу. Те с перепугу построили БАМ и пустили по нему электровоз. Да уж, чего не сделаешь со страху. 28 декабря. Кот говорит, что Новый год уже на носу. Согласился. Потом присмотрелся, а это, оказывается, Антон просто за усы зацепился. 30 декабря. Сказал всем, чтобы шли спать, потому что завтра праздник. Хахаль с хозяйкой легли там, где стояли. Какие исполнительные. Все-таки хорошие они у меня. 31 декабря, 10:00. Этот Новый год я объявил праздником трезвости, поэтому не будет ни валерьянки, ни зайца. В общем, объявил сухой закон. Тут же на лбу появилось какое-то пятно, и захотелось развалить страну. 14:00. Пришел Кузьмич и случайно повалил елку. Сослался на то, что эта дурная привычка осталась у него еще с Магадана. 16:20. Кот переживает, что его лоток не выглядит празднично. Предложил ему съесть дождик с елки и подождать пару часов. Тот говорит, что не видит связи, но дождик есть не перестает. 18:20. Предложил коту посмотреть служебный роман. Тот сказал, что он уже видел, и ему не понравилось, потому что непонятно, кто такой Роман и что за странная у него фамилия. 20:40. Сидели под столом. Зинаида Захаровна случайно наступила на Халка. Видел, как в окно заглянула бабулька с косой, но, разглядев Зинаидина, немножко покосила прошлогоднюю траву, а потом тихонечко ушла. 22:30. Кузьмич подарил Зинаидину новую шубу. Единогласно признали, что подарок так себе и вряд ли ей понравится, так как под шубой нет селедки. 23:55. Кот отчаянно пытается уснуть, так как, по его словам, как Новый год встретишь, так его и проведешь. Теперь понятно, почему Зинаидин вместо шампанского насыпала в бокал оливье. 00:01. Ура! Новый год! 00:05. Прибежал дед, попросил не запускать много салютов, потому что немцы плачут. Ну прям как дети, честное слово. 2:00.
смотрели с котом голубой огонек. Пришла хозяйка и выключила газ. Вот что за человек. Никакого праздника. 2:20. Зинаида Захаровна предложила всем потанцевать. Антон подал команду «Внимание всем!», одел ватно-марлевую повязку и, стараясь не поддаваться панике, спустился в подвал. На всякий случай спустились тоже, а мало ли. 2:50. Кузьмич уснул в салате. Зинаида Захаровна говорит, что все равно любит его и ценит. Кот говорит, что он теперь стал для Зинаиды Захаровны еще дороже и ценнее, как минимум на 300 килокалорий. 3:00. Лучший способ намекнуть гостям, что пора бы уже честь знать, подать чай. Хозяйка так и сделала. Все сразу захотели спать. Только лишь печень Кузьмича проснулась и со словами «Да ладно, чай» немного уменьшилась в размере. 3:45. Все, спать, наконец-то. Наверное, в нашей стране все так плохо работают, потому что на весь год устают еще в самом его начале. 2 января. По старой русской традиции вспоминали, когда было 1 января. Кот говорит, что, скорее всего, оно было 1. Да уж, как говорила моя бабка, я твоя бабка. 3 января. Пришел грустный дед. Говорит, что вчера у него был день рождения. А когда он задул все свечи, поп выгнал его из церкви. Ну ничего, наш поп отходчивый. 4 января. Выходные в полном разгаре. У соседей загорелся дом. Хахаль позвонил пожарным и сказал, что у нас тут огонь. Те сказали, что у них тоже неплохо. Потушили своими силами. 5 января. Зинаида Захаровна наконец-то отстыковалась от нашего дома и пошла с Кузьмичом домой. Заметил, что чем дальше она уходит, тем больше мне нравится. Все-таки любовь на расстоянии есть. 6 января. Пришел Леший, сказал, чтобы я быстро собирался. Говорит, Сварожич вызывает всех наших на совещание. Что там у него случилось? Чует мое сердце, что не скоро я вернусь. Поэтому дневник оставлю Кузьмичу. Там его кот точно не найдет. Эх, не получится отдохнуть на праздниках. Ну ничего, надеюсь, что там ничего серьезного. Хотя кто его знает. Ладно, пойду собираться.